Diri ka tim. Тыри ка тим. Или не тыри ка тим. Большой такой. Что? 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 Какой большой? Какой такой? Мать, кто это придумал? О, у него жопа горит, прям как у меня. Потрясающее совпадение. Зачем дуть на завтрак, если это не торт со свечами? На плакате тоже жопа у человека горит, как у меня. Это я должен был понять, что она дрочит. Вы ради этой строчки меня просили прочитать дневник. Мы это, небось, сами-то не читали. А, мать вашу. В прошлый раз, когда я дрочила, в моей фантазии ворвалась приз из бегущего по лезвию. Я сначала подумала о горячем парне Декарде, но приз его затмила. Наверное, несчастная, но просто хочу целку, как у нее. Сука. Какой мудак это писал? Bask, ye mortals, in the light of the glowy bear. Что у него в голове? Вы когда-нибудь думаете, когда подходите к плюшевой игрушке, вот это? Bask, ye mortals, in the light of the glowy bear. Есть здесь женские персоны. Скажите мне, пожалуйста, у вас в башке вот такой вот крутится? Bask, ye mortals, in the light of the glowy bear. Bask, ye mortals, in the light of the glowy bear. Bask, ye mortals, in the light of the glowy bear. Bask, ye mortals, in the light of the glowy bear. Там Копрофил сейчас клип понаделает. Ask Miss Arcadia. Зачем ты жаришь мою блевотину на сковородке? А я-то ее везде ищу. Безосходное производство. Вообще, демонич ход и равно секостное. Здесь все правильно переведено. Так что, когда будешь говорить хот-дог и захочешь перевести на русский, как бы сказать по-русски, станешь патриотом, скажем, мне две сексуальные собаки, пожалуйста. Что? Он просто несет какой-то бред. Как я могу отнуться на этом, чтобы что-то ему противопоставлять? Он какой-то два раза квакнул, я должен ему контраргументировать? Иди в жопу, игра! Он только с дерева с плантации слез. Я как с ним должен разговаривать, если он вякает жопой какую-то херню? Это как с Соловьем спорить. Я сюда иду просто посмотреть на ее рожу. Интеллект падает, пацаны разворачиваются. Боже, да посмотреть на ее хлебало просто. Что происходит? Где я? Ты за высер. Three guesses who's by